Друзья, а у меня, как у любого автовладельца, есть необходимость и не сильно острая, но есть в покраске своего автомобиля. Надо его как-то привести в должное состояние. А кузовщиков у нас, получается, в сервисе нету. Соответственно, я сейчас хожу, осматриваю. Вот, и все у меня вроде как не так уж плохо, как бывает у людей, но нужна, короче, покраска. Кто готов взяться? Напишите мне в комментарии, а лучше в личку. Кто готов взяться? Мне нужно машинку мою сделать.